Да, это все очевидно. Я эту игру читаю, как я не знаю что. Просто она прочитана мной, блядь, как азбука. Пизду, я не поеду. С Чифом, с Вазиком, с Фазой, с Танюхой я пиздиться не буду. Спасибо. Тут нет никакой ПТшки, что ли? Я не поверю в это. Ну, это ж, ну, скилла не хватило, правильно? Я думаю, да. О, стервочка. Давайте обновляйте каточек. Спасибо. А, это уже не мой свет, да? Конечно. Заслужил, блядь. Да, рикошет от лючка, конечно. Вот что я в игре делаю не так, мужики? Объясните мне, пожалуйста, долбоебу анскильному. Научите играть. Ебать, а там еще Т-30 стоит, да? Там стерва с Т-30 стоят. Бадгер, Торплейс. Потому что я вам сказал. Я эту игру читаю. Под калибром бы не пробил, кстати.
Сейчас и третий мне въебет. Хорош. Ты охуел? Не отвечай. Если бы залетело, был бы разъем. А что ты сделал? Что ты делаешь, блядь?